100 рублей, блядь. Они вот, блядь. О, тихо, тихо, тихо. Не тормози. Твою мать. Все. Хочешь, мода, услышала? О, блядь, это что? Это пиздец. Это пиздец, блядь. Ой, блядь, ёбаный в рот. Ёб твою мать, блядь. Пизда. Ёбаный в рот, блядь. Товщики мне сделали 30 тележек. И мне надо из этих 30 перекидать так, придумать, чтобы вместилось 18 тележек. Сука. Вообще плохо может. Дождь прекращается. Помог на асфальте прыгает летучий. Становится ясно, чем здесь питаются звери. Удара уходить, чтобы не бить лансера, короче. На повороте есть опять. Да, Надя місць. Та багатьох інших. Ви слухали програму «Конвеєр культури». З вами була Юлія Симос. 목실. 신혼여행 가는 거. 뭐하냐? 진짜 뭐하냐? 저 진짜 졸았다. 야, 천천히 가, 천천히 가, 지금! 천천히 가고 있어요. 그냥 켰어요? 우리가 빨리 가서. Сейчас идет война незабытная, тех суровых близких дней. Все, улетел. Улетел. Жопа схватилась у него.
нахуй! Что, авария? Ебать! Толкнул ее. Охренеть. От 2000 рублей. Улица Николая Островского, 76Б. Телефон 210. Пипец, смотри. Ехали, блядь. Ебать, мы это сняли, блядь, прикинь. Долбоёб. Ох ты! Це не є. Слова не смею, и хоть внутри я словно спичка горю, не могу тебе сказать, как я тебя люблю.